Ребята, всем привет! Как вы видите, опять я приехал на это озеро, и приехал я опять на Ряпушку. Сегодня очень сильный ветер, тут хорошо еще внизу так его не чувствуется, но там чувствую, что в палатке будет палатка ходуном ходить. Все, иду, ищу, смотрю, где рыбка стоит, засверлю, ставлю палатку и ловим.